Сегодняшняя тема. Кашель говорит о наличии патологического процесса, раздражающего кашлевые рецепторы, которые в организме находятся повсюду от носоглотки до нижних отделов респираторного тракта, включая плевру и диафрагму, рассказал аргументам и фактам врач-пульмонолог Института клинической медицины им. Склифосовского Сеченовского университета, М.Н. Владимир Бекетов. Чаще его вызывают вирусы, бактерии и аллергены. Кашель может быть и причиной болезней сердца. Кашлевые рецепторы реагируют на изменения кровотока, а поскольку при многих сердечно-сосудистых заболеваниях он ухудшается, то человеку иногда хочется вдохнуть больше воздуха, а потом откашляться. Врач перечислил симптомы, при которых необходимо срочно обратиться к специалисту: прогрессирующее усиление кашля на фоне ухудшения самочувствия, затруднение дыхания, кашель на фоне повышенной температуры, которая не спадает более 5 дней, обильное выделение мокроты при кашле, кашель любой интенсивности, который продолжается больше 2-3 недель, вы вдыхаете и выдыхаете воздух с характерным шумом. Ставь лайк и подписывайся на наш канал.